Вітання глядачам телеканалу Z. В ефірі програма. Актуальне інтерв'ю. Я її ведуча Оксана Горобцова. Сьогодні будемо говорити про депутатські справи. У мене в гостях депутат Запорізької міської ради Павло Андрійович Михайлік. Павло Михайлик, депутат Запорізької міської ради, має багаторічний досвід роботи в органах місцевого самоврядування. З 84 по 98 працював обраним заступником голови міськвиконкому. з 98 по 2001 головою Заводської районної адміністрації, з 2001 по 2003 роки заступником голови Запорізької обласної держадміністрації, депутат Запорізької міської ради шостого скликання, з 95 року і по теперішній час президент Федерації гандболу Запорізької області. Заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Вітаю вас, Павло Андрійович, в нашій студії. Власне, давно хотіли поговорити і побачити вас і почути вашу точку зору саме від вас, від депутата, який має поважний досвід. У роботі в місцевому парламенті як власне ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію в Запоріжжі, в місті, роботу власне, депутатського корпусу саме цього скликання? Прежде всього, я хочу сказати, що цей состав нинішньої каденції городського совіта значительно обновився. Прийшли молоді, амбіціозні люди, які шли на выборы с огромными обещаниями решать социально-экономические и другие проблемы города. Поэтому многие решения городского совета принимаются для того, чтобы наш город развивался, чтобы были созданы рабочие места, чтобы были спортивные площадки, чтобы было, укреплялась материальная база школ, детских садов учреждений здравоохранения и так далее. Единственное, на мой взгляд, порой захлестывает отстаивание интересов партийных, определенных политических заданий, которые отдельные фракции имеют, и они несколько уходят от решения главных вопросов и главного обещания – работать на избирателя, работать на, забор, на запорожцев и будущее развитие города. Поэтому вот здесь мне чуть-чуть не нравится. Да, точка зрения должна быть, ее надо отстаивать, но в диалоге, в конструктиве, с мотивацией. Так что нам есть еще над чем работать. Ну и еще, я хотел бы здесь сказать, что исходя из опыта работы в воронах, местного самоуправления, а я практически беспрерывно работал и работаю в органах местного самоуправления более 30 лет. Нашему депутатскому корпусу надо больше конструктивно с анализом работать в комиссиях чтобы уточнять все вопросы, которые необходимо решать, задавать вопросы по решениям, подготовленным решениям на сессии, чтобы потом не увлекаться дискуссией по 30, 40, а порой и часам обсуждений, и выяснять, выяснять те или другие рабочие моменты, которые надо было бы решить на заседаниях постоянно действующих. Камісій ще на початку роботи нової каденції із багатьма депутатами. Ми тут у студії обговорювали ситуацію, і ваші колеги із інших фракцій так само говорили про те, що є складність у тому, що певні політичні мотиви рухають деякими депутатами. і Це Ускладнює дещо роботу і прийняття рішень, але всі говорили про те, що пройде деякий час, все устаканиться, якщо можна так сказати, і зрештою депутати консолідуються. Чи можете ви сказати, що вже за той проміжок часу, який пройшов, таки консолідувалися, або вже видно, що ще трошечки і працюватимуть ще краще, ще дружніше? Я теж об этом мечтав і думав, що одного року роботи. нынешнего состава депутатского корпуса города Запорожье будет достаточно для того, чтобы адаптироваться, получить определенный опыт и приступить для решения конкретных задач, которые стоят перед депутатами городского совета. Но, к сожалению, вот мне лично, мы часто обсуждаем и сталкиваемся на отдельных вопросах главных. Это утверждение бюджета, решение вопросов укрепления материальной базы коммунальных предприятий, учреждений, культуры, образования, здравоохранения и так далее. И мы порой от, открываем дискуссию такую, которая, собственно говоря, не способствует э, работоспособности и возможности исполнительной э, в, власти выполнять те или другие задачи, которые стоят. Вот мне, например, есть, ну, внутренне я не воспринимаю, когда отдельные депутаты и даже целые фракции в течение двух лет подряд не голосуют за бюджет города. Главный документ. Так было, как только после первой сессии нас утвердили, так было при утверждении бюджета 17 -го. Так не может быть. Все ведем дискуссию, все как будто бы за Запорожцев и выполнение, а когда доходит для того, чтобы проголосовать за бюджет, его не голосует. Я очень рад, что в составе городского совета есть устоявшие такой депутаты, и сегодня говорю, это депутаты политической партии «Оппозиционный блок», «Новая политика» и «Наш край», вот, которые принимают правильное решение, способствующие развитию города, и прежде всего тем, что они обсуждают, всесторонне изучают и принимают правильные решения по принятию городского бюджета, потому что бюджет именно тот путь для того, чтобы решить задачи, пристоящие перед горожанами, выполнить те наказы, о которых мы все получили во время избирательной кампании. Да и сегодня мы получаем очень много предложений и пожеланий. Но результаты, я вам честно, откровенно хочу сказать, результаты нынешнего городского совета довольно, на мой взгляд, положительные. Очень важное, допустим, решение – это компьютеризация всех школ города. Вот приняли решение по предложению и департамента, и городского головы, и все 117 школ получили новые компьютерные классы. Это отличный подход. Другие ⁇ это укрепление материальной базы и приобретение нового медицинского оборудования. Теперь настойчивая работа исполнительной власти и городского совета по обновлению транспортных артерий, по вводу новых вместительных автобусов. Я уже 10 лет езжу на городских маршрутках. Такой интерес и такую популярность, как маршрут номер 18, но за последние 30 лет я не ощущал на себя. На себе. так що рішення правильне бувають такі моменти, коли ви вже можете собі дозволити порівнювати роботи цієї каденції з минулими роками. Є такий досвід, який вважаєте найбільш позитивний у своєму житті за цей час? Найбільш ефективною роботу можете назвати можливо за певний період. У мене є можливість аналізувати, сравнивать дискутировать по работе практически всех советов городского совета, начиная с Дня независимости. Были разные мэры, были разные городские советы и по количеству, и по профессиональному составу, но Хотя как бы там мне говорили, вот я уже с точки зрения реально сделанных дел за эти последние полтора года, мне больше всего импонирует нынешний состав и городского совета, и команды городского головы. Они молоды, они видят перспективу развития города, они взвалили на себя тяжелую ношу тяжелую ношу развития города, решения проблем, но они предлагают абсолютно правильные пути. Не разводят особую дискуссию, они стараются быть деловыми, конкретными. Этой команде удается. Да, немножко, может быть, чуть-чуть не хватает опыта. Они в какой-то мере, на мой взгляд, связаны определенными законами. Процедурами и законы наши не позволяют решать местному самоуправлению процедуры. Пока пройдешь процедуру, уже полгода нет. А средства, которые выделены на развитие и другие, они требуют времени. Мне очень нравится нынешняя команда. В этой команде и городского совета, и команды Владимира Викторовича Буряка и Сполкома есть будущее. Они за за время, которое осталось еще работать в этой конденции, они подтвердят свой профессионализм. Власне, до депутатської діяльності, те, що ви активно працюєте під час засідання сесійних, це прекрасно і наші глядачі. А те, що ви постійно буваєте на комісіях, також є тому свідчення, як часто бачать вас поза камерами на вашому окрузі, мене на округі бачать бачать дуже часто. Ну, во первых два рази прийом. Во вторых минимум два раза отчет о своей депутатской деятельности в-третьих я частый не не гость а просто как депутат городского совета от заводского района бываю в трудовых коллективах учреждениях здравоохранениях школах и детских садах и не только на моем избирательном округе, а в целом в районе. И хочу отметить, что команда депутатов городского совета от Заводского района нас пятеро. Мы очень часто общаемся, мы определяем стратегические пути развития района и конкретно решаем то, что мы можем как депутаты внести в проект решений городского совета, мы их отстаиваем, и то, что мы используем немалый депутатский фонд для того, чтобы решить конкретные задачи не только своего округа, а в целом района. У нас уже сложилась такая практика объединения депутатского фонда для того, чтобы решить те или другие вопросы. Какие из проектов реализованных за цей час можете назвать наиболее успешными? Можете перечислить? Во-первых, мы объединили депутатский фонд и решили... Многие вопросы связаны с обеспечением техническими средствами обучения. Компьютеры, компьютерная Кроме, техника. Значит, еще к тому, чтобы приобрести компьютеры, это еще мало. Есть интер современные методы обучения. Здесь и интерактивные доски, и технические средства обучения и так далее. Вот на это мы и выделили много средств. Ну а самое главное, все-таки школы заводского района и детские сады, они строились в 50-х, 60-х, 70-х годах. Конечно, вот сейчас для того, чтобы создать уют в школе детском. Чтобы сохранить зимой тепло, чтобы было удобно, мы вот последние два года значительные суммы депутатского фонда выделили на замену окон, дверей в школах. Сегодня есть программа установки окон в детских дошкольных учреждениях, в школах. Желательно, чтобы туда мы еще включили на следующий год и замена окон в внешкольных учреждений. И уже в этом году на эту программу, которая, кстати, успешно выполняется, выделено 20 миллионов гривен. Хотя по программе для того, чтобы за пять лет решить заменить все окна, чтобы было тепло и уютно в учреждениях образования, необходимо по 60 миллионов в один год. То есть где-то порядка 300 миллионов. Но программа утверждена, она действует, она перспектива. Ее уже этот состав депутатского этой каденции или следующий они будут выполнять, потому что нас об этом спросят и родители, и учащиеся. У депутатского корпусе представляет наибольшую фракцию и фракция которая как раз и поддерживает программы развития, которые предлагаются міським головою и... І... Можливо, вам закидають те, що ви доволі часто е, говорите позитивні речі і е, зовсім не критикуєте владу. Немає за що критикувати, чи е, приховуєте певну критику е, недостатньо відверті, чи це просто так складається враження у ваших колег депутатів? Я думаю, у колег просто складається таке в, в печір. Ми, во-первых, абсолютно активно критикуємо конструктивно. нынешнюю власть. И городскую голову, и команду исполнительного комитета руководителей коммунальных предприятий. Но я говорил, еще раз буду повторять. Критика обязательно должна быть, но она должна быть конструктивно, направлена на улучшение работы. Мне крайне неприятно, когда на многих депутатов, в том числе в нашем депутатском кругу другие, и на руководителей коммунальных предприятий, других, употребляет эпитеты. Понимаете, эпитеты, которые, как говорится, задевают человеческое чувство каждого из нас. Мы порой не видим отдельные депутаты напротив такого же человека, который старается, что-то не может сделать. Я против эпитетов, я за критику. Одне з питань, яке доволі довго і бурхливо обговорювали на останній сесії, це питання про створення комунальної футбольної команди. Ви підтримали рішення? Я з І Чи... я ще й відстаював, щоб це рішення було прийнято. Я думав, що ми все-таки за це рішення проголосують значительно більше депутатів городського совету. Мы абсолютно правильно приняли свое время решение о том, что мы поддержали детскую юношескую спортивную школу «Металлур», когда от нее практически все отказались. И мы поддержали не только будущих футболистов, а и семьи, которым дети занимались. Поэтому это было правильное решение. Но поверьте мне, как президенту Федерации гонбола, есть детская школа. Приходит время, мы делаем выпуск. Им нужно профессионально подготовленным идти в другую ступень и быть в команде. Не сразу в профессиональную команду нет. Идут лига там первая, вторая и так далее, так далее. Мы подготовили, а где играть не будет поверьте, вот мне. У нас в городе три детские юношеские спортивные школы по гандболу, и это хорошо, что у нас есть такие трудовые коллективы, как Мотор Сич, ЗТР, ЗНТ, Национальный технический университет и ТРЕСЗАС. Они имеют профессиональные команды, и ребят, которые мы подготовили в детских спортивных школах, они идут и дальше занимаются любимым своим спортом. А представьте, вдруг их не будет. Они, как выпускники, идут в школы, вернее, в команды других городов. И практически получается, что мы готовим за бюджет города Запорожья, это хорошо, а готовим не для города и для будущей спортивной славы Запорожья, а в другие регионы. України. Ну от, власне, в тому той справа. Якраз у вас і хотіла спросити, як у президента федерації гандболу, чи э, сумом не щемить серце, що футбол комунальний, ми його розвиваємо. Можливо, треба і гандбольну команду подібну зробити. Чи сьогодні достатньо розвивається ну, гандбол? Я вже вам сказав, що у нас трудові колективи, які е, содержать професіональні гандбольні команди. Единственное, что у нас плохо, что нету арены спортивной, где можно проводить высокого уровня европейского и мирового те или другие игры. Почему? Дворец спорта практически у нас 5 или 6 лет его нету. И, а мы гонбольными командами «Мотор», «ЗТР», «ЗНТУ», «ЗАЗ» своими достижениями спортивными... Достигаем, что мы играем на европейские кубки, но поскольку нету спортивной арены, наши гонболисты тех команд, которые я сказал, проводят матчи европейского уровня, Ивана франковске в Сумах, в Броварах, в Харькове, а наш десятилетиями болельщик, который знает толк в гонболе, все мы практически или ездим в те города, болельщики, или смотрим по телевизору. Это обидно. Это действительно такой... Зажигательний стримительний від спорту хочеться, щоб і е, слава спортивна тут була, і ми запрошували власне до себе в Запоріжжя. Тим більше постійно говоримо про те, що треба збільшувати і є можливості для того, щоб збільшувати кількість тих же туристів, е, не тільки тих, які приїжджають дивитися на Запоріжжя на як на красиве історичне місто. Да а і е, людей, які приїжджають сюди для того, щоб ну спортивні туристи, да маю на увазі. Ви на сесії власне говорили, що Відвідували зараз будівельний майданчик Палацу спорту, Юність. Як вам враження? Чи депутати задоволені тим, як сьогодні відбувається робота, чи правильне було рішення, коли передали на баланс приватного підприємства такий хороший, потужний заклад? Я дійсно посетив об'єкт. Спорта юность. Я был вместе с Владимиром Евгеньевичем Лобановым, он возглавляет областное отделение Национально-олимпийского комитета. Я вам честно говорю, мы даже на второй день и, и до сих пор остаемся под впечатлениями, потому что масштабы капитального ремонта, а если говорить по-честному, строительство практически с нуля дворца спорта идет, во-первых, солидными темпами. Идет с размахом и с перспективой в видении дворца с техническими новыми средствами на будущее. Поэтому я глубоко убежден только такому предприятию, как «Мотор Сич», и во главе с Вячеславом Александровичем Богуслаевым, он истинный фанат гонбола. Все эти годы он поддерживает не только свою команду, он поддерживает и Федерацию гонбола Украины. Только под силу такому коллективу справиться с той задачей. И тогда рассказывали, что очень мало там заплатил. Я честно вам говорю, всем размахом, где заказано все и вовремя будет сделано, это, по крайней мере, по сравнению с той суммой, что выкупили, развалившийся, не побоюсь этого слова, дворца спорта, будет такой спортивный срок. Ну, во-первых, 3167 мест. Это по всем европейским мировым стандартам достаточно для игровых видов спорта. Это все условия для комментаторов, для телеканалов, для команд. для многих команд, которые менее семь помещений для семи команд, мы можем проводит самые различные турниры. То тобто, есть я правильно розумію, я перепрошую, що перебиваю, але часу, на жаль, обмалю в програмі. Депутати, ви як депутат задоволені тим рішенням, яке було прийнято? Это не то слово. Я в історію того, що ми прийняли правильне рішення. Єдине, що я прошу, на цьому етапі хоча б до кінця року не надо там посещати цей да, э, строительный объект. Там четко налажена работа. 150 человек работает ежедневно по строительству нового дворца спорта Юность и 250 примерно задействованы на других производствах для того, чтобы обеспечить... Своєврівне здачу об'єкта, тому, що депутати прийдуть і начнуть розказувати Все, все остановлять строїтельство та ну власне вже є інший владілець, якщо, на желание, та, он, якщо он, ви говорите про те, завість, що це позитивний завість. приклад, то да. нехай дивляться, нехай так само розносять ну, думку. думку про те, що є чим пишатися. Власне, це дійсно таке було рішення цього депутатського корпусу. От уже на останок, якщо можна дуже коротенько, про що мріє у найближчій перспективі. Депутат Запорожской миской рады Павло Андреевич Михайлик. Чтобы мы свои обязательства перед избирателями, все депутаты постарались ее выполнить, чтобы мы не препятствовали друг другу и не заговаривали проблем, чтобы мы в ближайшие год-два капитально отремонтировали дворец культуры бывшей огнеупорного завода, теперь он наша коммунальная. собственно я был на празднике посвященный дню защиты э, детей в доме творчества для детей юношско завода я уже в вижу, что совместными усилиями, мы, кстати, там выделили достаточно суммы, чтобы поменять там костюмы, обновить э, классы. Я уже вижу там такая классная территория. Я вижу реконструкцию и э, с новым ландшафтом вокруг э, дома творчества. Я вижу уже такую мощную сцену, чтобы можно было в с весны до осени проводить мероприятия в этом дворце. Почему? Потому что детей занимается более тысячи. Ну и еще я хочу вам сказать, много таких объектов коммунального назначения, мосты, для того, чтобы можно было на Запорожье-Лево перейти в Шевченковском районе, чтобы у нас был современный пляж, о котором... Раньше только говорили, наконец-то в этом году приступили. Я хочу, э, и мы к этому стремимся, чтобы парк э, в районе э, районной администрации был современен, чтобы там не кроме аттракционов были зеленые зоны и так далее. То есть э, мечты реальные. Мы будем работать над тем, чтобы их реализовать потому что избиратели и жители Китческаса, они все помнят, кто где что сказал. Поэтому мы стараемся, что мы не просто мечтатели, мы в нынешней ситуации мечтать ⁇ это одно, его надо реализовать. И когда ты реализуешь то, о чем когда-то говорили и о чем мечтают люди, это главная оценка, это главное достижение, это внутренняя гордость за свои действия. Все остальное ⁇ это... Ніштаб дуже вам дякую за відверту розмову, за можливість поспілкуватися в цій студії. Мені було дуже приємно нашим глядачам. Нагадаю, що це була програма актуальне інтерв'ю. На жаль, час підбивати підсумки. Наостанок хочу побажати кожному із вас щастя, миру і злагоди. Залишайтеся на нашому телеканалі. І до нових цікавих зустрічей. Сіба за при цій студії. Всього доброго.